И есть магнитные свечи от Autema, и ты их хочешь, тогда есть как минимум два варианта. От TechShark X68 предлагает форм-фактор огрызка и трей-маунт строения, где плейт прикручен к дну корпуса. Кепки довольно красивые, софт есть и частота опроса честный 8000. Из минусов нет русских символов, но есть еще вариант интереснее X82 Pro Hall Effect, где почти все то же самое, но плейт уже прикручен к верхней рамке, а кепки это почти произведение искусства. А еще из коробки сразу есть русские символы. Но это еще не все, также есть беспроводное подключение, что для магнитки редкость. Если верить Озону, то X68 стоит столько, а X82 уже столько, ну а дальше тайпинг.